ты. Так, Говард, вы с Раджешем наконец набрались смелости, чтобы выразить друг другу свои скрытые гомосексуальные чувства? Что? Нет. Почему? Потому что у нас нет никаких скрытых гомосексуальных чувств. Ясно. Нет, ну правда же, у меня есть девушка. И где же она? Ну, ей нужно было уехать, и у нее умерла бабушка. Ясно. Бабушка умерла. Да клянусь же вам. Леонард, скажи, что у меня есть девушка. Я понятия не имею, о чем ты. Что значит не имеешь понятия? Давай же подтверди, что у меня есть девушка. Ладно. У него есть девушка.